Сначала приму душ и оденусь, а потом спущусь. Ушла за покупками. Заберу детей из школы. Вернемся к обеду, займусь подготовкой ко дню рождения Джейсона. Не работай слишком много. Люблю тебя. Освежающий душ – это то, что надо. Я почти проснулся.
Пока Грейс с детьми не вернулись, надо поработать как следует. Дело к обеду. Грейс с детьми вот-вот вернутся. Здесь задохнуться можно. Свежего воздуха. Надеюсь, Грейс купила Джейсону подарок. Эй, осторожней, ты меня с ног собьешь. Ах, сегодня важный день, а? Я теперь взрослый. 10 лет еще не совсем взрослый, но уже почти. Ну, я могу сесть за руль. Боюсь, с этим придется чуток подождать. Итан, не возьмешь сумки? Я иду.
Они с самого утра как бешеные. Я с ними еле справилась в супермаркете. А как ты? Удалось поработать? Не совсем. Я пытался, но ничего не вышло. Надо постараться, ведь чертежи нужно представить клиенту через месяц. У меня 1000 срочных дел. Как успеть до прихода друзей Джейсона? Можешь помочь мне? Достань десертные тарелки из шкафа в гостиной. Конечно, с радостью. Эй, Итан! Я же попросила достать тарелки. Я забыл, они в шкафу в гостиной, да? Да, сами они с места не тронулись. Итан, Не помню, говорил ли я это сегодня, миссис Марс. Но вы очень хороши собой. да и вы ничего, мистер Марс. Неплохая идея, Итан. Только момент неподходящий. Жаль. Я должна заняться праздником. Вернемся к этому разговору вечером. Ты купила подарок Джейсону? Да, я с утра заскочила в магазин. Нам повезло, я взяла последнюю. Во сколько придут ребята? Около 2 часов. Боже, надеюсь, я сумею помешать им разнести весь дом. Как в том году. Джейсон доволен. Да. Ах, неужели ему исполнилось 10? Ах, кажется, совсем недавно мы флиртовали в школе. О, мы стареем. Тарелки лежат в шкафу в гостиной. Эй, пап, поиграй с нами, пожалуйста. Пап, поиграй с нами, давай. Ладно, ладно. Эй, 5 минут, не больше. Потом пора за стол, твои друзья вот-вот Ладно, придут. сейчас придем, мам. Кто будет первым? Меня, Нет, я сперва первый. Тише, дети, оба успеете. Ладно, Джейсон, вертолет так вертолет. Теперь чур-я, чур-я. Ладно, Шон, готовься. Поехали! Ну давай, пап, ты же у Да, нас где силач. твои мускулы?
Цепляйся крепче. Тебе не уйти от меня. Время расплаты, негодяй. Ха! Сдавайся, слабак! Твой час пробил. Давай, Джейсон. Ну все, я победитель. Давай. Вперед, вперед. Тебе не победить. Прощайся с жизнью. Быстренько. Давай. Ну, Джейсон, давай. Ну, нет. Моя жизнь решен. За стол, дети. Идите есть. Идем. Вот спасибо. Я сама расставила тарелки, пока ты играл с детьми. Шон, иди обедать. Сейчас приведу. Шон? Ты что? Это Мерлин. Он умер. И во всем я виноват. Ну что ты, Шон? Конечно, в этом нет твоей вины. Я бы все отдал, чтобы он снова ожил. Знаешь, Шон, есть вещи, которые просто случаются. Как бы ты ни старался. Так нечестно, пап. Нечестно. Конечно. Конечно. Я хочу поискать ботинки для Шона. Побудь с Джейсоном, ладно? Обещаю, мы мигом. Конечно, Никита. Мы никуда не пойдем, верно, Джейсон? Идем, Лина. Джейсон. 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 Джейсон, лучше не отходи от меня, понимаешь? В
темноте нелегко потеряться. Папочка, купи шарик. Мне так хочется шарик. Ну же, папа, купи. Ладно, давай купим шарик. Ура! Эй, малыш, как тебя зовут? Джейсон, Какой шар тебе дать, Джейсон? красный. На, держи. С вас $2, сэр. Джейсон, подожди папу, сынок. Народу очень много. Сдачи не надо. Столько народу, ботинки никак не померяешь. Где Джейсон? Он был здесь секунду назад. Я купил ему шарик, оборачиваюсь, а он испарился. Испарился? Что значит испарился? Стой здесь. Я найду его. Сейчас вернусь. Джейсон! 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 Ты совсем ослеп, что ли? Джейсон! Джейсон, боже, ну ты меня напугал. Джейсон! Черт! Твою мать! Джейсон! Пап, Джейсон! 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 Боже мой, нет! Нет! Нет, Джейсон! Боже мой, нет! Нет!